Так, снова следующий запись. Снова на запись ВК. Кстати, напомню, что 12 ноября мы снизили фригейт на 36.5. А сегодня посмотрим, сколько будет на понижении фригейта. Открываем окно. О, у нас так уже снег сыпет, но это ничего страшного. Ставим будильника. И сейчас посмотрим, насколько будет минус идти. Надо найти, под чего поставить будильника. О, вот, нашел, коробка от Тема. Вот, четко, четко видно 84.6. Одна минута. А, еще пока нету. Вот, четко, коробка от модема взял. И четко видно будильника. Теперь 1 минута. Начинаем снова понижать фригейта. Во, четко, все. Надеюсь, видно будильника будет. Надо еще коробку подальше сделать. Вот так. Все. И посмотрим, сколько снизится сегодня фригейта будильника. Сколько? 81.7. Сегодня пока снова без телефона будем, потому что телефон у нас опять разряжен. Хотя нет, коробка не подходит. Вот эту коробку. Так, эту убираем. Эту ставим. И посмотрим, насколько снизим фригейта. 2 минуты. Мы как всегда поснимаем 25 минут. Хотя вы мне писали, что можно поснимать час. Да, так что можно поснимать час. В прошлый раз 12 числа мы снимали на понижение фригейта 25 минут и засняли 48-21, потому что новость это было темно. Ух ты, какой сильный минус. 77.0. Они снова уехали в лес, а мы снова снимаем с ВК на понижение фригейта. Три минуты. Так, получается мы начали запись в 15.26 ВК. А в 15.26 будет запись час ВК. Нет, запись сейчас не будет у нас, потому что мы как всегда поснимаем 25 минут и 48 минут закончим снова запись ВК. Итак, сейчас снова мини фригейта будет. Минус 50. 72.0. Четыре минуты. И теперь вспомним, как только у нас в веке настанет 25 минут, а там у нас будет 15.51 на будильнике. Да. Все, я запомнил. Потому что там, когда настанет 5 минут, а на понижении фригейта нам уже снимать 20 минут. Итак, сколько? 67.5. Да, 25 минут мы снова поснимаем на понижение фригейта, но напомню, что сегодня пока по телефону будем, как было 12 января.
5 минут. Вот через 20 минут мы закончим с понижением Фейгета. Там у нас будет 15:51. Да, 15:51 мы закончим с понижением Фейгета. А там у цифровика будет 25 минут. Итак, сейчас снова меняли Фейгета будет. Шестьдесят 3.9, а это сколько? 17.7. Так, сейчас останется 2 минуты и надо отойти на минутку. 6 минут. Так, пускай, видимо, поменяется без меня, и тогда нам станет 33 минуты на будильнике. Я сейчас буду. Итак, сколько? 60.6. 6 минут. 7 минут. Кстати, вот как только мы снова закончим понижение Фейгета 25 минут, как только Фейгет снова станет 70.0, мы снова поставим будильника на батарею, чтобы заставить будильника пойти в 80, чтобы мы быстро закончили запись ВК. Как было 12 января, мы ставим будильник на батарею, в конце было повышение Фейгета на 81.1. Итак, 57.7. Восемь минут. И что мне не дальше? Сегодня пока снова без телефона будем, как было 12 января. Потому что снова телефон у нас связан, но снова телефон стал зависать. Итак, 55.8. Сейчас снова будет минимум минут цифровика и снова отойду на минутку. 9 минут. Итак, сейчас снова приду. Итак, сколько? 53.8. Десять минут.
Так, оказывается, сколько? 12.1. Как я поменять фрейгейт, снова надо отойти на минутку. 52.0. И сейчас станет новая минута. Я отойду на минутку. И как всегда, снова поснимать ВК 25 минут и закончим с понижением фрейгейта. Как было 12 СБК. Итак, 11 минут. Все, надо отойти на минутку снова. Так, сколько? 48.7, да? 12 минут. На минутку отхожу. По идее, пока видео без меня понравилось. Потому что меня потом надо... 13 минут. Так, сейчас там будет меню фрейгейта. Минус 11.47.8. Да, что-то медленно понижение фрейгейта идет. Но будем ждать. 14 минут. А нам еще 11 минут снимается ВК на понижение фрейгейта. Ну, программу снова полностью зарядили. Итак, сейчас снова будет меню фрейгейта. 40 минут там стало минус 11. Медленно понижение фрейгейта теперь идет. 46.6. Что-то реально идет медленно понижение фрейгейта. По-моему, там стало минус 13 фрейгейта. Или минус 12. 15 минут. Вот через 10 минут мы снова закончим с понижением фрейгейта.
А в будильнике там будет с 51 минута. И там мы закончим понижение фаренгейта. Да, нам еще 10 минут снимать на понижение фаренгейта. Итак, сейчас снова будет изменение фаренгейта. Напомню, что сегодня пока по телефона. 45.0. 7.2. 12 января мы снизили фаренгейт на 36.5, а сегодня потом мы посмотрим, насколько снизили фаренгейта. Но нам еще снимать 9 минут, 16 минут. Нам еще снимать 9 минут силовика на понижение фаренгейта. Ну а потом снова пойдем в комнату, снова будем поднимать фаренгейта в тепле. Итак, 44.4. Интересная цифра фаренгейта. -6.9, а кажется, там стало -3. Какая интересная цифра фаренгейта. 44.4 стало фаренгейта. 17 минут. Итак, сейчас снова изменение фаренгейта будильника. 43.7. Что-то реально медленно понижение фаренгейта идет. — 18 минут. Итак, сейчас снова изменение фаренгейта. 42.8. -11 снова фаренгейта. — 19 минут. А я придумал так. Мы сегодня короткий запись сегодня сделаем с руками. Мы сразу будильника поставили на батарею, чтобы быстрый плюс был фаренгейта. Да, так и у нас будет короткий запись с руками. Так что запись сейчас сегодня не будет. Как только 25 минут настанет с руками, но нам еще 6 минут все это снимать. И мы поставим на батарею будильника, и там будет сильный плюс фаренгейта. Итак, -7, 42.1. Да, придется заканчивать потихоньку с понижением фаренгейта. Ну, нам еще 5 минут снимать с ВК на понижение фаренгейта. 20 минут. Все, через 5 минут мы заканчиваем с понижением фаренгейта, а потом поставим будильник на батарею, чтобы фаренгейт присыл плюс фаун.
Итак, сейчас снова изменение Фаренгейта. 40, вот поменялся, 41.4. 25 минута. Еще 4 минуты снимаем и заканчиваем звук Фаренгейта. А потом мы в комнату пойдем, поставим будильника сразу на батарею, потому что сегодня будет у нас короткий запись языка. Запись сегодня сейчас не будет. Это видео снова было в YouTube. Итак, 40.6 стало Фаренгейтом. Ну, сколько будет 39 снова? Мы поставим снова будильника на батарею, и снова будет 80 потом у Фаренгейта. То быстро плюс стал Фаренгейт на будильника. Или можете попробовать Фаренгейт на будильнике и все, на батарее. Он, кстати, настал этот год. Но повышения Фаренгейта пока не будет, потому что сейчас пока темно. Да. Скорее всего будет весна будет у нас повышение Фаренгейта. Или летом. 22 минуты. Итак, сейчас снова будет изменение Фаренгейта. 39.7. Так, оказывается, сколько? 4.3. Так, нам еще 2 минуты снимать ВК на повышение Фаренгейта. 23 минуты. Все, 3 минуты снимаем и заканчиваем с понижением Фаренгейта. А потом мы поставим будильник на батарею, чтобы быстро плюс было Фаренгейта. А то медленно плюс мне это как-то скучно снимать с языка. Что даже 12 января пришлось снять 48.21, потому что медленно повышение Фаренгейта было. А мне нравится, когда Фаренгейт делает быстрый плюс, и медленно, и быстро минус, и быстро плюс Фаренгейта будильника. А сейчас снова изменение будильника будет. То есть изменение Фаренгейта. Минус 3, 39.4. Но нам еще снимать минуту с ТВК. «20 минуты. Итак, все. 51 минуту, 0 секунде будет последнее изменение Фаренгейта. И настанет в ТВК 25 минут. И закончится понижение Фаренгейта. А я сейчас приду. Итак, сколько? Минус 2, 39.2. Все, мы сейчас заканчиваем с понижением Фаренгейта. Сегодня мы понизили Фаренгейта на 39.2. Все, мы прям будильника. То есть заканчиваем с понижением Фаренгейта. Все, 25 минут снова настало. 25 минут. Итак, сейчас мы отложим будильника и ЦВК в комнату. Потому что сейчас будем снимать повышение Фаренгейта. А мы поставим будильника на батарею, чтобы быстро Фаренгейт плюс. Итак, мы сейчас ставим будильник на батарею. Пускай греется сначала. Да. Блин. Ну, пускай вот так будет. Во. Так, сейчас надо будет изменение Фаренгейта, да?
Нет, теперь 39.0 снизили Фаренгейта. Снова минус 2. Стало у будильника. Итак, я сейчас приду. Будем держать будильника. Он сейчас привыка. Итак, сейчас будем наблюдать, как Фаренгейт будет идти в эту плюс. Когда мы поставили на батарею 26 минут. Итак, сейчас будем приступать к Фаренгейту. Напомню, что мы снизили Фаренгейт на 39.0, когда с 50 минут поменялся Фаренгейт 41.0. Вот на батарее Фаренгейт точно будет 80, потому что на 80, только потому что мы будильником поставили на батарею, потому что батарея на горячая, и будет 80 Фаренгейта. 27 минут. Ждем меня Фаренгейта. Сорок 5.9 стало у будильника. Ну, запись сейчас у нас не будет ВК. Да. 28 минут. Ну, напомню, что мы снизили сегодня Фаренгейт на 39.0, а 12 января 36.5. Да. Ну, когда отнесли будильника снова на место, на батарее, когда поставил будильника, в 52 минуты стало минус 2. Итак, сейчас там будет будильник Фаренгейта. 51.1, какой сильный плюс Фаренгейта? Двадцать 9 минут. Итак, сейчас там будет мнение Фаренгейта будильника. 55.8. И отсюда получили Фаренгейта, потому что мы будильник сразу поставили на батарею. Мы пока будем долго снимать, пока не станет у Фаренгейта 80. И тогда закончится запись ВК. 30 минут. Мы снимаем половину запа. Да, половину запа мы снимаем ВК. Ждем мне Фаренгейта дальше. Посмотрим, сколько будет у Фаренгейта в 57 минут. Итак,
Ух ты, какой сильный плюс стал. 59.9 стало у будильника. Так как градусов сколько? 15.5. Будильник уже, ну, нижний нагрелся. Ну, скоро будильник вообще будет теплым. 31 минута. Итак, сейчас снова будет мнение Фринкета будильника. Ух ты, какой сильный плюс стал! 63.7! 58 минут стало 63.7. Вот как надо быстро понимать Фринкета будильника, когда вы поставили на батарею. А когда если поставили на стол, то опять было медленно по инфраструктуре Фринкета. 32 минуты. А когда будильник у нас был на столе, там было медленно по высоте Фаренгейта. И когда у Фаренгейта было 70, там было медленно по высоте Фаренгейта. И там не было менения Фаренгейта. Да. Много раз не было менения Фаренгейта. Там в результате не стал, сколько менений Фаренгейта не было ни разу. То есть не считал, сколько раз не было менения Фаренгейта. Итак, сейчас снова будет менение Фаренгейта. Плюс 30, 64.7. А когда мы понижали Фаренгейта, когда у Фаренгейта было 77.0, когда было менение Фаренгейта, там стало минус 50 у Фаренгейта. Когда у Фаренгейта было 77.0, минус 50, 72.0. А в 59 минут стало плюс 30. 33 минуты. 59 минут стало плюс 30. А сейчас наступает 16 часов, изменение погоды и изменение Фаренгейта. Итак, сейчас снова изменение Фаренгейта будильника будет 16 часов 01 секунде. 69.3. Меняли погоды нету, да? Только стрелка убралась. Понятно. Итак, сейчас Фаренгейта будет 70. И потом еще поснимаем еще, пока не встанет Фаренгейта 80. Мы пока не закончим запуск ВК, пока Фаренгейта не станет 80.2 или 80.1. 34 минуты. Ждем или дальше. У меня походит с компьютера там. Итак, сейчас снова будет мнение Фаренгейта будильника. Ух ты, какой сильный плюс стал. 71.8. Это в градусов смотреть не стану, потому что я уже знаю, сколько там градусов там. Тридцать 5 минут. Кстати, 10 минут назад мы закончили с понижением Фаренгейта в 15.51, когда там Фаренгейта было 39.2. А потом в 52 минуты стало минус 2, 39.0. Да, вот на этом моменте мы снизили Фаренгейта на 39.0. Будильник чуть теплый стал уже. А нижний еще горячий, потому что мы сейчас греем будильник на батарее, чтобы стало 80 у Фаренгейта. Итак,
73.6. Эх, 36 минут. Значит, 15 ровно стрелка была, когда была вниз показана, когда настало, так, часов будильника, да? Итак, сейчас снова будет изменение фингета будильника. Смотрим. 74.8. Это загадка, смотрите, странно, потому что я там знаю, что там сейчас 23.8. Тридцать 7 минут. Будильник уже чуть теплый стал уже, когда после понижили фингета мы делали. Итак, сколько? 76.6. 38 минут. Неужели мы опять закончим запуск 48.21, как было 12 января? 12 января мы начали 48.21 с рубрика. Итак, сейчас снова будет изменение фингета будильника. Семьдесят 7.5. Тридцать 9 минут. Ждем дальше изменения фингета. Посмотрим, сколько будет у фингета с 6 минут. Итак, сейчас будет снова изменение фингета будильника. 79.0. Так, в следующей минуте будет 80. И закончим запись ЦВК. Сейчас изменение минут будет 40 минут. Все, в следующей минуте наступает 80 и заканчивается запись ЦВК. Снова уведомление приходит с компьютера там.
Итак, плюс 9, 79.0. Блин, придется еще поснимать. Ну все, на следующей минуте теперь точно будет 80 у Фаренгейта, потому что в 7 минут стало плюс 9 Фаренгейта. Ладно, еще поснимаем. 41 минута. Итак, наступает снова следующая минута и заканчивается запись ВК. .4 стало Фаренгейта. Ну, можно еще поснимать ВК. Хотя нет, все, я заканчиваю запись. Маленько погрели будильник на батарее. Зато мы дождались наконец-то, когда у Фаренгейта станет 80.4. Все, мы заканчиваем запись ВК. Практически все. 42 минуты все. Абонитель Фаренгейта будильника на 39.0, а повысили в конце 80.4. И, к сожалению, запись был без телефона, потому что телефон опять разрядился. Практически все. Сейчас снова будем грузить видео в YouTube.